Я думаю, что решение всех дел вот, под трем участникам затягивается по той причине, что никто из судей не хочет брать на себя ответственность, сколько светку на них давят и требуют принять э, такие жесткие решения, они понимают, что материалов для жестких решений нет. И также они хорошо понимают, что когда власть поменяется, и все эти материалы будут осматриваться, будет нести ответственность тот судья, который поставит свою подпись под э, ухвалу суду. Поэтому никто не хочет брать на себя ответственность и затягивать, ожидая, когда вступит в силу уже новый закон про амнистию. Что касается меня, то по мне два дела были закрыты апелляционным судом, а потом были с нарушением всех возможных законов э, было, были проведены еще одни заседания апелляционного суда по аналогии с криминальным кодексом, хотя такого не практикуется. То есть э, у меня были готовые решения суда, на которых было написано апелляцию, но оскаржение не предлагают, где было сказано, что я не виновен по двум, по двум э, решениям. И потом прокуратура это оскаржила, ссылаясь на то, что в криминальном кодексе есть статья, хотя меня судят не по криминальному, а по административному кодексу. Вот это говорит о том, какая у нас судебная система в стране, когда нет независимых судов, но мы надеемся, что они будут.